Всем привет, с вами ФЗ Мафия. Ну а сейчас погнали кататься в лес. Ну вот, надеюсь, камера не разрядится. Все пройдет нормально. Давайте.
Да, блядь, заебали уже. Погодь, Илюха, секунду. А? Секунду, погоди. Заебали, блядь. Очень, сука. Чего? Ты дурак, что ли? Я на второй замок закрыл. Где он? В стороне-то. Кто там зашевелился-то? Дурак, что ли, совсем? Я на второй замок, блядь, закрыл. Все, ничего не буду смотреть. Давай. Дурдом. Хотя это его проблема. Пускай сам их и разруливает. Поехали. Run. Run. Это пиздец, за то, что ты меня тогда всего отпитал. Долбоёб.
Что у тебя? Что случилось? Да, я просто заглох. Блядь, заебали звонить.
что? Ну, Пора охладиться мотоциклом. ну, Потому что я чувствую, меня уже холостые не держит. ну так куда? Стопуем просто.